Мистецьке життя столиці цими днями зосередилось навколо спеціального проекту фонду Олени Пінчук, антиснід і пінчук арт центру під назвою Є воля, є шанс. Це виставка присвячена десятиріччю фонду. Відомі за кордоні та вітчизняні митці створили роботи присвячені темі СНІДа. Фонд Олени Пінчук. Антиснід навіть будинки примусив говорити про небезпеку зараження вірусом імунодефіциту. Від сьогодні три дні на фасаді Пінчук-Арт-Центру 17-ї години і до опівночі демонструватимуть масштабну проекцію американського художника Тоні Уорслера «Трансмішн». на ній хор з десяти людських облич, українською, російською та англійською мовами говорить, ніби бавлячись у зіпсований телефон. Ця робота розкриває вірусну природу мови, яка дає можливість наблизитися. До теми СНІДу, наприклад, способи передачі вірусу, захисту та безпеки, а також умовність географічних та соціальних кордонів. Цей проект створений спеціально для виставки Є воля, є шанс, яка приурочена до 10-річчя фонду Олени Пінчук. Зараз у Пінчукар-центрі перебуває наш кореспондент Марина Петрова. Докладніше про спеціальний проект вона розпитає у засновниці фонду антиснід Олени Пінчук. Марино, добрий вечір. Тож чекаємо від вас та вашої поважної гості більше інформації про спеціальний проект. Доброго вечора, і насправді пані Олена зараз поруч з нами, вона головний ідеолог, головний організатор проєкту Є воля, є шанс. І зараз, власне, ми у неї розпитаємо те, що всі люди сьогодні ввечері бачать на Бесарабському кварталі якесь, е, я не знаю, божевілля все мерехтить, говорить різними мовами. Пані Олена, що це за робота? Як так сталося? Що сучасне мистецтво в цьому проекті, е, присвяченому анти, антисніду, от за межі арт-центру? Эта работа посвящена проблеме ВИЧ-СПИДа. Она сделана специально для этой выставки и специально для нашего арт-центра. Это работа известного американского художника Тони Ослера. И, ну что, работа эта называется, наверное, «Не проходите мимо». И я хочу, чтобы как можно больше людей, особенно молодых людей, посетили нашу выставку. Мы ее специально вынесли за пределы арт-центра, она вот на здании, вы можете видеть билборды, которые тоже там часть экспонатов. И нам очень важно достучаться до наших молодых людей, наших молодых граждан, потому что есть такое выражение

Пане Дмитре, вам як ніколи близькі ті проблеми про які сьогодні говорять митці на виставці, ви вже оглянули, скажіть, будь ласка, що найбільше вас зворушило, як людину, яка постійно живе з цими проблемами і з цими людьми спілкується? Ну, вся виставка по суті розказує двох Як життя зберігати, и що переживають люди, когда не вийшло? это Денел в которой може доведение своє отражение, там маленькі таблетки. Это, по сути, то, что сегодня сохраняет жизнь вещь позитивных людей и продлевает ее на долгие-долгие годы. И будет сохранять дальше. У них будут здоровые дети и большое хорошее будущее. И вторая работа, которая меня очень сильно поразила, это «Пустая постель». Каждый зритель, по сути, каждый зритель точно знает, что он переживает, когда просыпается утром и рядом нет любимого человека. Наверное, чувство тоски, какой-то печали, желание увидеть. Но он все-таки надеется, что этот человек вернется. Он где-то на работе или уехал. Очень страшно пережить чувство, когда этот человек никогда не вернется. Особенно во время, когда мы можем этого не допустить. Так вот, первая работа, где есть таблетки, может всем нам помочь не допустить вторую картину в нашей жизни, когда рядом, мне кажется, человека близкого. И нам надо сделать максимум. По сути, то, что мы сегодня здесь видим, в этом арт-центре, это некий крик, такое искусство, в такой форме, в которой оно есть. Давайте сделаем все ради того, чтобы наши любимые люди, которых мы любим и дорожим, не уходили от нас никогда и никуда. И у нас есть все для этого. Есть желания, есть люди, есть такие фонды, которые это делают. У нас есть современная медицина, все есть. Мы должны сделать все, чтобы жизни оставалось больше на земле. И чтобы любимые люди оставались рядом. Ну, наверное, это очень много эмоций у меня вызывает, потому что мне приходится каждый день сталкиваться с такими проблемами. И здесь, наверное, я точно понимаю, что переживали эти творцы. Понимаю причины. И понимаю то, какая задача стоит перед всеми нами сохранить любимых нас людей. И я благодарен фонду Олены Франчук, что они все это делают в такой нестандартной форме. Наверное, не очень так, как другие делают. Наверное, так очень цивилизованно и красиво. По одной простой причине. Никогда нельзя опускать руки, когда вы боретесь за жизнь. Какой бы нестандартный метод вы выбрали, делайте все ради того, чтобы молодые люди жили, имели большое будущее, рожали здоровых детей, воспитывали, встречали старость, воспитывали внуков. Но по сути, мы ведь сохраняем счастье людей. Это очень важно. Добрый пане Дмитрий, я вам дуже дякую. Дуже дякую вам, пане Алене. Скажите, будь вы сегодня такой гарную квитку, кто из близких подаровал? Да, я получила этот подарок от Димы, я им очень признательна и благодарна. Потому что, вы знаете, вот ну, вот такие вещи, они, вот они заставляют тебя а, не останавливаться и двигаться дальше, искать новые методы и работать для того, чтобы все в жизни построено на отношениях. Дима говорил вот много про терапию, про таблетки, но ведь, вы знаете, даже таблеток недостаточно для того, чтобы жить и счастливо жить. Мне... Мне кажется, что вот здесь сегодня, да, это выставка о боли утраты, это выставка о возможности жить, но еще это выставка о дружбе и любви, потому что это то, что важно для каждого человека. Быть любимым, не чувствовать себя изгоем. И мне кажется, что вот эти чувства, эти отношения, мы должны о них говорить, и мы должны искать их в себе, даже, даже если иногда это нам и непросто. Надо уметь прощать, надо быть толерантным, надо любить друг друга. И, в общем, это то, что делает нас людьми. Дякую вам, пані Олене, дякую вам, пане Дмитре. Від завтра проект арт выставка «Є волі, шанс» відкрито в Пінчук арт -центрі. Прошу усіх. Інно. Спасибо вам за інформацію. Отже... Ще раз нагадаю, що спеціальний проект присвячений 10-й річниці фонду антиснід стартував у Пінчукар-центрі. і вже від завтра усі бажаючі можуть безкоштовно побачити нові роботи відомих митців на тему ВІЛ СНІДу.